Недавно появилась информация о том, что с банковских карт клиентов в мире украли 16 миллиардов долларов. Насколько это значительная сумма и как это вообще возможно украсть деньги с банковских карт? Сумма действительно большая. Более половины этой суммы было похищено на территории Соединенных Штатов. Одной из причин тому является то, что в Соединенных Штатах чиповая технология начал внедряться совершенно недавно, и все те недостатки, которые свойственны магнитной полосе, возможность ее скопировать в банкоматах или значит, при попадании карты в руки э, мошенника, все это, к сожалению, вот к таким последствиям привело. Наверное, еще потому, что банковские карты в США более распространены, чем в странах СНГ. Ну, если по количеству соотношения количества людей и количества карт, то, безусловно, штаты Великобритании и еще несколько стран на первых местах, но Украина тоже уже достаточно хорошо, если по количеству выпущенных карт, то превысили мы количество граждан, если по количеству активных, то 75% граждан то практически картами пользуются. Поэтому достаточно хорошие показатели, думаю, что они будут Зрителю объясните, вот, чтобы он посмотрел на свои карты, какие типы карт сейчас наиболее распространены, магнитные, чиповые, и насколько их ступень защиты соответствует тому, насколько сейчас возможно украсть деньги из карт. На самом деле, вот, то, о чем вы спросили, совершенно э, бесполезно, потому что зрителю нужно узнать совершенно другие вещи. Ему нужно знать, что э, нужны лимиты для того, чтобы если карта любого типа, вида, класса попала в руки недобросовестного кассира или попала в банкомат, который оборудован с устройством, то клиенту будет совершенно все равно, какая у него карта. А вот если у него будут по умолчанию стоять лимиты, допустим, на интернет, на снятие наличных не выше тех, которые ему нужны наличные там, на протяжении дня, недели или месяца, то все это поможет ему гораздо больше. Есть такое понятие в любой информационной и иной безопасности, как компенсационные меры. Так вот, любую задачу можно решить комплексом других мер, не только технологически, а организационные. И вот и в первую это... очередь это лимиты для того, чтобы не смогли украсть больше, чем ты там ограничить. Какие еще есть возможности? Клиенты очень часто удивляются, когда в процессе разговора понимают, что они могли иметь две карты к одному счету, могли хранить их в разных местах. Один, одну карту, допустим, в бумажнике, вторую в портфеле или в сумочке. У вас украли что-то, у вас осталась вторая карта, вы позвонили в банк, заблокировали первую, пользуйтесь второй. Вроде бы все просто, но это вызывает… Я был несколько раз в группах клиентов, которых их опрашивали, для них это было шоком, потому что… Иногда вот такая простая вещь никому в голову а, не приходила. Значит, о чем нужно знать а, еще? А, когда у вас а, вы открываете счет в банке, получаете карту, а, вы можете по каким-то причинам а, посчитать, что 5 гривен в месяц или любая другая сумма за смс-информирование это дорого. А, когда а, вы будете звонить в банк, Через три дня после того, как обнаружите, что позавчера или там еще какое-то время назад с вашего счета были списаны деньги, и ничего сделать нельзя, те пять гривен покажутся вам такой незначительной мелочью, что лучше сразу соглашаться на все, на что банки, о чем банки предупреждают, и что банки предлагают. Это как лекарство для профилактики, для поддержания иммунитета. Даже я бы сказал больше. Это лекарство, которое в случае любого судебного спора или вам поможет, и значит, если банк виноват, то вам вернут деньги, или не поможет. Даже если банк виноват, но вы не позаботились о том, чтобы своевременно получать информацию, нужную для того, чтобы контролировать расходы по вашему счету. Ежегодно вот эти вот суммы про кражи с банковских карт растут. Это уровень хакеров увеличивается, развитие карт, их популяризация. В чем причина? Ну, если брать мировую, украинскую или любую другую статистику, то обороты и количество операций растет ежегодно. Это в зависимости от типов операций, от региона и от той или иной системы. Цифры, исчисляемые двумя-тремя 20-30 и более процентами. То есть здесь колебания достаточно значительные, но минимум на 3-5% в год индустрия растет. Соответственно, параллельно растет и уровень мошенничества, но всегда нужно не забывать о том, что индустрия оперирует относительным показателем. То есть общий оборот к общему уровня мошенничества. Так вот, этот относительный показатель, он установлен как 6 сотых цента на 100 долларов. Вот если этот показатель не превышается, значит, регион, страна, банк считаются адекватными по риск-менеджменту. Если этот показатель ниже, значит, в банке вообще, или в стране, или в регионе вообще все очень хорошо. Если он выше, нужно смотреть по каким показателям, по каким типам операций, в каких обстоятельствах, что происходило и корректировать, соответственно, те меры, которые банки и клиенты могут совместно или параллельно предпринимать для того, чтобы противостоять такому. Если оценивать Украину и страны насколько здесь критичен уровень мошенничества и в чем основная причина потери денег клиентов? На мой взгляд, Уровень мошенничества по отдельным категориям в определенные периоды начинает существенно расти, но банкам все еще удается путем межбанковского взаимодействия, информационного обмена и более-менее адекватного уровня работы с клиентами, который постоянно повышается, поддерживать те показатели, которые вдруг начали зашкаливать и снижать их до надлежащего приемлемого уровня, всегда где-то что-то происходит, поэтому сказать, что всегда в Украине по любому показателю, связанному с использованием платежных карт, будь то банкоматы, интернет, терминалы или значит, переводы с карты на карту, что все хорошо, как было бы самонадеянно говорить. Да, время от времени возникают ситуации. Допустим, тот, тот самый социальный инженеринг, который выстрелил последние четыре квартала клиентам звонят, у них пытаются тем или иным, как сказал Пэскар Bender честным способом выманить финансовую информацию, ту ключевую, которая необходима для того, чтобы перевести деньги с карты на карту И клиента или отправляют в банкомат, где не имея возможности получить деньги на свою карту, потому что в банкомате можно только отправить деньги, клиент предполагает, что ему перечислят, но на самом деле отправляет свои деньги. Или он отдает номер карты, одноразовые пароли и а, те цифры проверочные CVV или CVC, CVC, CVC в зависимости от платежной системы а, по телефону или через ДММ мошеннику. А, этот классический случай а, значит, проверь, не находится ли твоя карта в базе данных мошенника. А, созданный мошенником экранчик, который позволяет вам ввести данные вашей карты, отправить их мошеннику, тем самым. 100% быть уверенным, что вы сами отдали информацию тому, кому она не предназначена. Это вопрос уже финансовой грамотности, умения распоряжаться своей картой. Насколько критичен это вопрос, как часто вы сталкиваетесь с тем, что вот такая, такая вроде бы понятная информация, не давая свои данные чужому человеку, что это является основной причиной. И что с этим делать? Ну, я бы сказал, в 95 случаях из 100. Причина ⁇ это халатность клиента. К сожалению, информация считается адекватной и воспринимается адекватно после того, как с клиентом уже что-то случилось. До этого момента клиенты считают, что это не про них, с ними это не будет, и все будет хорошо. В 99% случаев это действительно так, но вот тут 1% случаев, когда с клиентом что-то случается, он, к сожалению, к этим случаям готов не всегда. Безусловно, его готовность последние, последние несколько лет постоянно повышается, и, собственно, для этого и видеоролики, и мы как ассоциация, и банки, и разнообразные материалы для клиентов. Более того, в прошлом году по результатам совместного с компанией JFK социологического исследования было выяснено, какие способы доведения информации до клиентов являются наиболее для них приемлемыми, были, соответственно, рабочие группы. То есть мы тестировали на клиентах разные формы коммуникации и пытались понять, насколько те или иные из них могут быть более успешными. Ну вот отдельные случаи, связанные с походом людей к банкоматам, попытками таким образом забрать у них деньги, которые начинались в третьем квартале или во втором квартале прошлого года, их удалось пресечь. А вот э, звонки как будто бы из банка о том, что нам надо проверить ваши данные, давайте срочно номер карты, давайте все остальные данные, сейчас вам придет смс кого вы ее тоже срочно ко мне продиктуйте, чтобы я тут все э, проверил. Вот это, к сожалению, пока еще до людей э, не доходит. Хотя средства массовой информации последний квартал очень активно эту тему представляют, причем э, представляют э, на удивление очень профессионально. Ну, надеюсь, что в этом есть и заслуга банков и нас как ассоциации. Тем не менее, пока еще попыток таким образом украсть, забрать у людей деньги становится все больше и больше. возможно, здесь причина и еще и в том, что этот способ является, по мнению мошенников, сравнительно безопасным для них. Хотя та информация, которая в двухстороннем режиме передается банками в правоохранительную систему или из правоохранительной системы попадает из специализированного подразделения по борьбе с кибермошенничеством в банки с тем, чтобы или проводить совместное расследование, или предупреждать уже начавшиеся э, преступления. Все это дает плоды. Но э, брать людей за эти преступления достаточно сложно. Ну, такой простой э, может быть, хотя не очень интересный пример, но тем не менее. В последнее время задают вопросы, что действительно можно, сидя в СИЗО в Донецкой или в Луганской области на неподконтрольной Украине территории, красть деньги у граждан Украины с использованием метода социальной инженерии. Да, можно, потому что благодаря нашему бывшему президенту был в кавычках покращен Уголовный Уголовно-процессуальный кодекс. С одной стороны, заключенные сейчас имеют возможность пользоваться средствами связи и средствами значит, интернета и планшетами, соответственно, телефонами. Но много звонков идет оттуда. Буквально наши коллеги были свидетелями того, на них попадали такие. И потом, когда с нашей стороны, если здесь это слово уместно, Люди как бы, давали понять, что они понимают, с кем они говорят, что происходит. Там уже начинался разговор немножко в других тонах, немножко на другом языке, и становилось понятно, откуда человек звонит. Вот, а это если говорить идея. о развитии технологий, в частности, многие говорят о ВНФС, это увеличивает количество мошенничества, ведь технология позволяет нам удаленно получать доступ к карте. Что-то стоит ли делать гражданам, чтобы обезопасить? Знаете, любая технология может быть повернута на благо или во вред. Поэтому сейчас по умолчанию, когда в Украине готова инфраструктура для приема бесконтактных платежей, но очень ну, сравнительно небольшое количество бесконтактных карт, говорить о том, что есть какая-то угроза серьезная, и мошенники в нее вкладывают, вкладывают инвестиции какие-то, организационные или иные действия проводят, я бы не стал. Безусловно, в какой-то момент мы к этому придем, но пока между бесконтактом есть еще чип, который все еще не взломан, поэтому говорить о том, что с бесконтактом плохо что-то, где-то в мире или конкретно у нас в стране, это было бы, наверное, преждевременно. И будет ли такое время, когда мы будем говорить, что это небезопасно, пока тоже непонятно. Понятно, что будут придуманы способы Значит, за счет невнимательности или неубизнанности скажут, не, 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 не до конца понимания, как правильно пользоваться этой технологией. Возможно, будут найдены какие-то проехи, какие-то дыры в поведении людей, которые позволят у них красть деньги. Но на сейчас в стране таких случаев нет. И надеюсь, что в ближайшие несколько лет не будет. Спасибо. Вижу. Отлично. Сейчас, когда карты уже становятся.